Как обстоят дела с потреблением газа в регионах, обсуждали на всеукраинском селекторе. Также говорили о расчетах за голубое топливо и своевременной выплате зарплат работникам коммунальной сферы. Подробности далее. Планировали в отопительный период предприятиям теплоснабжения удастся снизить потребление природного газа на 30%. Тут были включены различные механизмы. Не получилось. Почти все регионы реализовали технические мероприятия меньше, чем ожидалось. Перевод котелен на альтернативные виды топлива тоже движется не так, как хотелось значно отстают от від затверджених планов. Запорожская область 47%, Закарпатська область 56%, Кировоградская область 65%, Полтавская область 70%. У нас по каждому региону я информация, что сделано, что не сделано. Реальное выполнение планов сокращения потребления газа было только до начала отопительного сезона. С понижением температуры выросло потребление. Дотримание лимитов споживання за підсумками четырех месяцев было забезпечено. Запорізькою, Волинською, Дніпропетровською областю та містом Києвом на ста двох предприятиях теплоенергетики задержують зарплату на 18 мільйонів гривень. А роз початку року 11 мільйонів. Виникла заборгованість там, де раніше не було, в сіми регіонах, закрема в Кіровоградській, Хмельницькій, Черкаській, Волинській, Черневецькій, Київській та Запорізькій областях. Поскольку платить за газ по российскому контракту сейчас нечем, предлагают периодические отключения при плюсовой температуре и горячую воду по графику. Если уровень проплат от предприятий теплокоммунэнерго не увеличится, говорят о возможности физического ограничения поставок через систему «Трансгаза».